определение автомагистрали. Это дорога, обозначенная знаком 5.1 и имеющая для каждого направления движения проезжей части отделенная друг от друга разделительной полосой, а при ее отсутствии — дорожным ограждением, без пересечений в одном уровне с другими дорогами, железнодорожными или трамвайными путями, пешеходными или велосипедными дорожками. Начало и конец автомагистрали обозначают знаками особых предписаний 5.1 и 5.2. Как было уже сказано, автомагистраль — это зона с особым режимом движения. Здесь довольно много запретов и ограничений. На автомагистралях запрещается движение пешеходов, домашних животных, велосипедов, мопедов, тракторов и самоходных машин, иных транспортных средств, скорость которых по технической характеристике или их состоянию менее 40 км в час. Например, если в автомобиле обнаружилась поломка, с которой двигаться можно, но только осторожно и медленно. На любой другой дороге вы бы сейчас включили аварийную сигнализацию и потихоньку катились по крайней правой полосе до ближайшего автосервиса. На автомагистрали в этой ситуации вам придется съехать на обочину, включить аварийную сигнализацию и выставить знак аварийной остановки. После этого можете звонить по телефону друзьям или в техпомощь. На автомагистралях также запрещается остановка вне специальных площадок для стоянки, обозначенных знаком 6.4 или 7.11. То есть остановка запрещена на всем протяжении автомагистрали на всех ее элементах, включая обочины, полосы торможения и полосы разгона. Здесь мы видим, что оба водителя остановились на автомагистрали. Один на краю проезжей части, другой на обочине. Если бы это была обычная дорога, то неправ был бы только водитель автомобиля А. Но это автомагистраль. И здесь остановка запрещена категорически, в том числе и на обочине. Оба водителя нарушают ПДД. А эти знаки сообщают водителю, что на автомагистрали можно будет остановиться через 500 метров на специально отведенной площадке. На автомагистралях запрещается разворот и въезд в технологические разрывы разделительной полосы. В данной ситуации водитель грузового автомобиля с включенным маячком оранжевого цвета может развернуться с использованием технологического разрыва, а водитель легкового автомобиля — нет. На автомагистралях запрещается движение задним ходом. Движение грузовых автомобилей с разрешенной максимальной массой более 3,5 тонн далее второй полосы. Поэтому здесь водитель грузового автомобиля нарушает правила. Ну а трактору на такой дороге вообще находиться нельзя. Далее на автомагистралях запрещается движение грузовых автомобилей с разрешенной максимальной массой более 3,5 тонн далее второй полосы. Связано это с тем, что такие автомобили имеют меньшие скорости движения по сравнению с более легкими автомобилями. С небольшим уточнением мы будем рассматривать другую ситуацию. Это касается расположения транспортного средства на проезжей части. На малые грузовики, менее 2,5 тонн, распространяются те же нормы, что и на легковые автомобили. То есть на любой дороге, где 3 и более полосы попутного движения, вы можете занимать крайнюю левую полосу, если все полосы данного направления заняты. Обратите внимание, что знак 5.3 «Дорога для автомобилей» информирует водителя о том, что он въезжает в зону с особым режимом движения. Здесь действуют те же ограничения, что и на автомагистрали. Дорога, обозначенная знаком 5.3, предназначена для движения только автомобилей, автобусов и мотоциклов. Величина разрешенной максимальной скорости на автомагистралях по сравнению с обычными загородными дорогами увеличена только на 20 км в час. В частности, легковым автомобилям и грузовым автомобилям с разрешенной максимальной массой до 3,5 тонн на автомагистралях разрешено двигаться со скоростью до 110 км в час, а не 90, как на обычных дорогах. При этом туристическим автобусам и грузовым автомобилям с разрешенной максимальной массой более 3,5 тонн
На автомагистралях разрешается двигаться не быстрее 90 км в час. А вот междугородним и маломестным автобусом, а также мотоциклом, на автомагистралях максимальная скорость по-прежнему ограничена величиной 90 км в час. Рассмотрим еще один момент. Водителям легковых автомобилей следует запомнить, что если они едут вне населенного пункта с прицепом, то они должны снизить скорость на 20 км в час. Причем как на обычных дорогах, так и на автомагистралях. На автомагистралях не более 90 км в час. Уменьшение разрешенной максимальной скорости связано с тем, что прицеп легкового автомобиля, как правило, не имеет собственной рабочей тормозной системы, поэтому он существенно увеличивает тормозной путь автомобиля. Кроме того, при торможении может произойти так называемое складывание. Также при езде с прицепом значительно усложняются перестроения в потоке автомобилей и маневрирование, а большой прицеп еще и очень сильно ухудшает задний обзор. Учитывая все эти обстоятельства, правила обязывают водителей легковых автомобилей снижать скорость движения при буксировке прицепа. Буксировка может осуществляться на скорости не более 50 км в час, независимо от типа дороги.